И обязанность любого гражданина мужского пола в нашей стране как и в других странах это осуществить свои конституционные обязанности по защите родины почему именно вооруженные силы ну, потому что вооруженные силы являются вооруженным органом государства однозначно рассматривались только, только такой вариант службы воинской, потому как государство и правительство приняло ряд нормативных документов, которые позволили сохранить социальные гарантии для военнослужащих в части сохранения рабочего места, сохранения средней заработной платы, что крайне важно для любого мужчины, задачей которого является наряду защиты Родины еще защита собственной семьи и зарабатывание денег. Воевать против земляков абсолютно нет. И прекрасно понимают, что солдаты украинской армии воюют против тех людей, которые убивают солдат украинской армии, которые стремятся их уничтожить. Никак не против земляков. И вопрос национальности или места регистрации явно не стоит на первом плане. Тяжело осознать каждому солдату, что он является не просто индивидом, личностью в составе подразделения, а является просто ресурсом. Безусловно, каждый, и я в том числе, не исключение, поступая на службу, прекрасно понимал, что мои какие-то личные качества выходят в сторону никому это не интересно. И, в общем-то, я являюсь просто представителем ресурса. Абсолютно страшно, но хочу сказать, что у меня определенный иммунитет был к страшным событиям. Всего того, что являюсь пенсионером милицейским, я всю комсомольскую молодость свою посвятил работе в уголовном розыске. Вышел на пенсию, поэтому страшного чего-то в виде образов раненых или погибающих людей словно это не вызывало у меня той реакции, которая могла бы, скажем так, ввести в ступор. Вряд ли бы я смог оказать какую-то помощь, потому что я не являюсь профессиональным психологом. Какой-то личный пример. С моей стороны, может быть, действительно, действительно и помогал. Потому что сохранить, сохранить спокойствие в определенных ситуациях, раздражительных, ну, да, у меня это получалось, потому что получалось и ранее. И, скажем так, этот барьер это я перешел еще, лучше, когда мне было 20 лет. Достаточно, по-другому быть не может, потому что то, что происходит сейчас, это великое вероломство со стороны братской страны, в первую очередь там руководство страны а будет будет в любом случае все будет правильно Украина останется в своих границах это однозначно, однозначно так и в и сейчас перемирие которое сейчас подтверждение этому, что будет время при наличии желания у людей остановиться, подумать и искать, что же мы сделали, и попросить друг у друга прощения. Я думаю, поводов у всех достаточно. Дети, не знаю, насколько там, самых высокопоставленных лидеров э, так называемых республик, э, просто рядовых служащих, которые э, вот, именно на службе в этих республиках. Их дети учатся за пределами данных республик. Они учатся точно так же в Украине, в вузах Украины, в вузах России. То есть родители желают детям самого лучшего, для того, чтобы дети были более успешны, чем родители. Поэтому маркер этот, он, я так думаю, говорит всем о многом, и обстоятельство это само за себя кричит о том, что в будущее этих так называемых республик некоторые, собственно говоря, самый не должны быть в первой шеренге ребята из Львовской, Ровенской, Тернопольской области должны помогать. Мне кажется, это, это будет, будет правильнее скажем так, к землякам, в узком понимании этого слова, к землякам из Донецка, из Луганска. Как, не прячьтесь, ребята. Ну, достаточно некрасиво и очень стыдливо потом будем мы выглядеть, когда дождемся, когда придут парни как-то какие-то отговорки по поводу того что а что мне дала страна почему я должен защищать вряд ли их можно принимать во внимание потому что чем, чем сильна армия чем сильны просто люди военные люди носящие погоны что в тяжелые минуты они принимают решения не раздумывая не рассуждая а просто делая то что должны делать то есть взять военный билет, прийти в военкомат и выполнить, исполнить свой долг. Ожидать, ожидать того, что кто-то придет это и сделает. Да, безусловно, придут, сделают, так оно все и будет. Как потом жить, как потом смотреть в глаза украинцам со всей остальной Украины, это вопрос. Ну и прежде всего, как потом Самому себе рассказываешь, потому что самого себя ты не обманешь ни в коем случае.